терапевта. Что это такое? Что с этим делать? И как с этим жить? Об этом мы будем говорить на нашем подкасте. Лен, привет. Здравствуйте всем, Юля, привет. Рада быть твоим гостем и всех не слышать, но представлять, что вы слышите меня сейчас, мой голос. Шлю вам здоровье, шлю вам радость. Ну что же, моя любимая медицина образа жизни. Наверное, это хороший вопрос для розыгрыша, чтобы подарить кому-то приз, чтобы человек ответил, что такое медицина образа жизни, потому что наверняка каждый вложит что-то свое в это понятие. Как ты красиво, мудро зашла, сразу с подарков. Подготовилась. Но скажу свое. Медицина образа жизни — самое захватывающее современное медицинское направление, потому что это постоянные исследования, это доказательная база, это работа с людьми, это направление, занимающееся возвратом людям ответственности за собственное здоровье. Потому что период прийти к доктору за пилюлей уходит в прошлое. Мы живем на таких скоростях, что человек уже сам, пользуясь уникальными возможностями своего организма, может заниматься исцелением многих проблем. У меня мой сын, взрослый, 21-летний, недавно болел. И на мой вопрос, что ты ешь, сынок, он мне прислал известную цитату Демократа, известную цитату Гиппократа. В общем, он мне прислал известную цитату Гиппократа о том, что то, что мы едим, становится нашим лекарством. И в данном случае, когда человек болен, да, то есть очень многие дети мудро отказываются от еды. И как наши мамы не пичкали нас, а мы в свою очередь пытаемся это делать с нашими детьми, да, ну еще ложечку за папу, за маму, ну для здоровья, ну вот да, съешь. А организм отказывается от еды в момент, когда мы болеем, потому что это лишняя нагрузка, это энергия, которую надо тратить не на борьбу с инфекцией, а на переваривание пищи. Вот в данном контексте мы сегодня рассматриваем наш образ жизни как, ну, скажем, показатель того, да, вот перефразируя там «я то, что я ем», «я то, что я читаю», мы говорили с Аленой Алексиной на эту тему в книжном подкасте. Можно ли сказать, что я то, как я живу? Очень здорово, спасибо за эту мысль, Юль, я ее у тебя возьму для эксплуатации. Я то, как я живу, или Let your lifestyle be your medicine, что стало лозунгом прошедшего в октябре Конгресса по медицине образа жизни в Афинах. Конгресс потрясающим образом представил, насколько именно в медицине образа жизни сейчас собраны лучшие, не побоюсь этого слова, врачи из разных специальностей. Это и кардиология, урология, гинекология, хирургия, терапия. И насколько они мотивируют и учат людей заниматься собой гораздо раньше того, чем пришла проблема. Я, когда работала практическим врачом, говорила людям: друзья мои, приходите ко мне на чашечку чая, приходите ко мне поговорить, приходите ко мне за добрым словом. Я хочу, чтобы моя работа была таковой, настолько эффективной, чтобы вы не болели, чтобы вы просто приходили за профилактикой. И это, конечно же, хорошо отзывается в нашем прошлом, когда самая большая энергетическая направленность медицины была профилактика. Это и гимнастики в рабочий полдень, и оздоровительные санатории, и отпуск 21 день не менее. Это все, оказывается, была профилактика? Конечно. Это было прям как надо, я бы сказала. Знаешь, когда меня резануло очень сильно, прости, что перебиваю, вот наша медицина и ее направленность. Когда я стала мамой в первый раз и пришла с маленьким ребенком, 2-месячным или месячным даже, на прием к терапевту, к педиатру, и мне выдали карточку больного. Амбулаторная карта больного была написана на ней. И я стала возмущаться что-то внутри меня. Господи, вот же он родился. Он еще девственен, чист, здоров. И мне выдают карту, на которой написана карта больного. Вот мне кажется, что на самом деле лайфстайл-терапия, она, знаешь, так вбивает такой гвоздь в крышку гроба современной медицины, то, как мы ее понимаем. Потому что если здесь все по часам, по минутам, тебе на разговор, на прием у врача выделяется там 5 минут, 7 минут, 10 минут, ты не то что не успеваешь всего рассказать,
ты в принципе не успеваешь ничего понять. И европейская медицина, у меня есть опыт такой медицины, например, в Голландии, где человек приходит на прием, ему там даже горло не всегда посмотрят, не то, что не послушают, да, ну вот это у меня был такой негативный опыт, опять же, связан с моим сыном. В данном случае лайфстайл-терапия, она во главу угла ставит человека с его не просто медицинскими показателями, проблемами, но с его мироощущением. Как ты спишь, что ты ешь, о чем ты, да, что тебя беспокоит и так далее. Вот из этих вот всех многочисленных сфер в итоге складывается результат качества нашей жизни. Согласна с тобой, спасибо за ремарку. Медицина образа жизни — это работа на долгосрочную перспективу. Это не погоня за быстрым каким-то решением, потому что в восточной медицине есть сказание: болезнь лечится в 2 раза дольше, чем она развивалась. Соответственно, для того, чтобы не допустить какой-то проблемы, да, нужно быть очень внимательным и знать свой manual, свою инструкцию по эксплуатации. Недавно приводила пример своей клиентки по тому, насколько нерационально она распоряжается своим собственным здоровьем и телом. И не потому, что она специально это делает, а потому, что у нее есть некое слепое пятно, да, метафорически, если можно так сказать, на какие-то вещи, которые она делает автоматически. Она даже не осознает. Но понимать, из какого теста мы состоим, из какого материала, да, есть в инженерном деле самый страшный предмет — сопромат. Его почему-то всегда очень боялись студенты политехнического института, но... Наслышана от родителей инженеров. Вот, я наслышана от соучеников. И мне так отзывается это в медицине, поскольку, зная, какой мы материал, мы понимаем, какое сопротивление мы оказываем тем внешним воздействиям, в которые мы сами же себя часто и подвергаем. Например, если вы глина, да, с какой температурой, грубо говоря, вас можно обжигать, или если вы хрусталь, и как с вами можно, да, какие у вас амплитуда, да, где вам уже совсем категорически надо лечь и отдыхать, да, залечь на под дно. стеклом на черном бархате. И перчаточками бархатными к вам только, и навысь шепотом. И вас уже, вашу нервную систему уже нельзя дальше трогать никакими воздействиями дополнительными. Или наоборот, вам кажется, что вы устали, что вы ничего не хотите, а вас дополнительно нужно стимулировать. Вам можно быть идти на барабаны, идти на электронную музыку, да, идти на какие-то дополнительные, достающие импульсами и сигналами, стимулирующими вашу нервную систему действия, и, соответственно, вашу гормональную систему, и, соответственно, вашу иммунную систему. Да, я сейчас говорю про некую поведенческую биологию, то есть каким образом мы себя знаем, насколько хорошо, да, что вот сейчас все, запредельное торможение. Моей нервной системе нужен бережный покой, иначе она блокирует вообще все, и хорошее, и плохое. До меня не достучишься. Мне нужно от людей, от звуков, от всего. И на самом деле большое количество проблем со здоровьем развивается от пере- и недоэксплуатации собственного тела. Я не знаю, говорю таким техническим языком. Переэксплуатация, понимаю. Перепил, переел, перебегал, перегулял, перестоял переработал. в планке, да, переработал, кстати, переработал. А вот недоэксплуатация. Перестрессовал. Это что, это про Обломова? На диване, Недоэксплуатация, вы знаете, это когда, например, человек он говорит: я так активировал свой мозг, я так много думал, я так вот, но работа не нашлась. Ну, активность, да, action, должно быть какое-то действие. Так хочу похудеть, ну не худеется. Так хочу питаться по-другому, но не пошел в магазин, опять не купил себе растительной пищи достаточно, пошел купил бургер, съел, например, заказал домой, да, то есть очень многим людям усталость дает вот эта вот излишняя чрезмерная мозговая активность и надумывание, додумывание, допридумывание за других, за мир, за Вселенную, за Бога, может быть, да, и результатов, да, причинно-следственных связей. Я сейчас скажу, случится вот так, я не буду ничего говорить в итоге, да, то есть там целая драма разыгрывается. И вместо того, чтобы идти в действие, получается, что тело остается заложником мыслительных процессов. И пищеварительная система, и дыхательная система не включаются как нужно, потому что, например, если говорить про физическую активность, то да, иногда человеку нужно идти в стресс, хороший стресс, как иммуностимулятор.
С этого места поподробнее. Я никогда не думала, что стресс может быть хорошим. Идеально. Идеальный вопрос, спасибо. Стресс — это иммуноадаптант, но правильный стресс. Стресс на примере медведя, который в лесу вдруг оказался на нашей тропинке, и мы убежали, быстро-быстро вскарабкались в какое-то безопасное место, и частота сердечных сокращений такая, что в ушах и в желудке, и может произвести непроизвольный акт дефекации, мочеиспускания и так далее, потому что отбрасывание лишнего балласта, легкость бытия, скорость движений, то есть вот этот хороший стресс — это включение симпатической нервной системы и гормонов, нужных для того, чтобы выжить. Адреналин, норадреналин. Соответственно, включив их, мы побежали, мышцы наши включились, кортизол, мы учащаем моторику, это двигатель. был хороший стресс, да? Я Это даже хороший боюсь стресс. спросить, что такое плохой В плохом стресс. стрессе мы живем, к сожалению. Медведь-то закончился, гормоны выделились, реакция произведена, мы сделали действо какое-то, и мышцами своими, вспотев, вывели метаболиты, да, продукты разрушения этих гормонов. Наша иммунная система запомнила реакцию, простимулировала определенные клетки, мы стали немного сильнее, преодолев, да. Было начало, продолжение, да, завязка, как в сказке. Начало, познакомились с медведем и расстались. А вот плохой стресс — это стресс, когда медведь живет у вас внутри. Вы утром проснулись и напали на себя. Поздно проснулась. Кормим своего минотавра, да? Рано Раскармливаем. проснулась. Не на том боку проснулась. Напали на себя, значит, так, кортизол и так выделился, потому что он разбудил адреналин, норадреналин выделился, но никто никуда не побежал. Нападение произошло без развязки. Хорошо, пошли на работу. В трафике какие-то процессы в движении, в автомобиле, снова продолжающиеся акты аутоагрессии, потому что что-то идет не так. И вот этот вот стресс нуждается в менеджменте, действительно. Ситуация с внутренним медведем, в которой в нас ретравматизация информационная, которую мы проживаем, поглощая современные новости и то, что происходит в мире. Мы как будто бы, знаешь, вот как рыбка ее выбросили на песок, или она случайно сама туда выпрыгнула по какой-то ошибке, и она лежит и так хватает воздух. Мы наглатываем безрезультатно гормонов стресса, которые никуда не деваются, сохраняются в теле, в мышцах, стимулируют уже другие гормональные железы, потому что, ну, такая адаптация, да, человеку с этим как-то нужно жить. И постепенно развивается заболевание. То есть вместо того, чтобы активировать иммунитет и становиться сильнее к инфекциям, например, к вирусам, да, мы становимся слабее, потому что мы являемся заложниками аутоиммунного процесса некоторого. То есть иммунитет начинает быть оппортунистичным, то есть опасным для нас самих, наш собственный. Почему так много аутоиммунных последние 20 лет заболеваний разных органов и систем? Щитовидной железы, аутоиммунное воспаление яичников, аутоиммунное воспаление желудка. Уже давненько доказано, что десятка хронических заболеваний в международной классификации болезней МКБ являются психосоматическими. Да? Это мигрени, это сахарный диабет, это гастрит и язвенная болезнь, это псориаз, экзема. Да, все болезни, которые, ну, если так подумать, проанализировать, это немного такое саморазъедание и самоагрессия. Пришел к нам доктор и стал пугать нас болезнями. Я вам про внутреннего разными. медведя рассказываю. Ну, как-то он вышел боком, этот внутренний медведь, Потому что диабет и прочие можно, ну, потому что он с вами живет, да, зачем селить в себе медведя? Вот, чтобы медведь у вас не жил, с этим нужно работать, потому что случайно можно не заметить, что медведя поселили, и нападаете на себя по хорошим и нехорошим поводам. Вот это раздел медицины образа жизни, стресс-менеджмент. То есть врач в данном случае, терапевт, он является немного коучем, много коучем в данном случае, потому что он задает правильные вопросы и помогает человеку найти выход.
сформировать ему новые привычки и новые поведенческие реакции. Друзья мои, это подкаст «Образ жизни как лекарство». Я Юлия Вертова, а это Елена Гопчук. Прошу любить и жаловать, и продолжение следует.